Вы мне не поверите, но иногда компания Autemu делает нормальные свечи. Это модель Lenny, которую сложно найти в продаже. У них вот такие характеристики, и я могу заявить, что тут нормальные материалы корпуса, и свич не рассыпается после первого доставания из плейта. Также тут есть даже световод, а люфт стема, на мой взгляд, очень небольшой, соответственно, вобл клавиш тоже. Внутри еще больше удивления, там есть нормально так густой смазки, а пружины длинные и примерно такой силы. То есть иногда даже Autemu могут удивить, и вот как этот свич звучит в поликарбонатном плейте.